И всем привет, дорогие подписчики моего канала, с вами снова я, Кирилл. И сегодня мы будем делать самолетик. Я его назвал истребитель, потому что он быстрый и очень далеко летает. Ладно, для начала мы должны сделать складку, чтобы нам было легче ориентироваться. Делаем все изгибы очень ровно. Хорошенько прогибаем. Разворачиваем. И по этой линии складываем треугольник. Потом мы его также как бы припаяем и превратим как будто в конверт. А потом мы сделаем еще раз треугольник, но чуть-чуть другой. И у нас получится как-то хорошенько все тут надо прогибать. Так, вот так. И чик-чик. И закрываем. Переворачиваем. Потом складываем, как обычный самолетик. Обычные два крыла. Опа. Но мы должны сделать модификацию. Добавляем еще два крыла. Вот таким вот образом. И с другой стороны. Ну и вот у нас появилось 4 крыла. И прямо вот сейчас вы можете запустить самолетик. И он будет лететь очень далеко, высоко и быстро. Ну а на этом все. Всем удачи и всем пока-пока.